Хорошо. Вам нужно, вам нужно, вам нужно. Здравствуйте, здравствуйте. Вот это интервью такое, да? Так что поднимите. Да, аплодисменты, наверное, обычно. Давайте похлопаем. Александр Михайлович, только понимает. Только давайте ему отдохнуть. Ладно? Давайте, договорились, да. Отдыхает, заработали, не взяли камеру. Чувствуете, что от Бога, да?
собрался. Потерял наши идеи. Молодец. Ты что, кстати, на литургии не был? Я там, это, я выбор был, но вы что сам на меня посмотрите, ребята, я думаю, да, я что сам не